Режим чрезвычайной ситуации был объявлен накануне в селе Крестовоздвиженка Константиновского района. 240 человек сельчан и детский дом остались без воды. Узле источника воды, водонапорной башни, местный предприниматель выставил свою охрану. Режим ЧС объявили с разрешения прокуратуры Константиновского района. На башню глава сельсовета пыталась попасть вместе с полицейскими. При этом по документам водонапорную башню и скважину еще в 90-е годы передали администрации сельсовета. Елена Тимошенко попыталась разобраться. В проблеме. Эта бутылка с водой в столовой детдома села Крестовоздвиженки в понедельник вечером приобрела неожиданную ценность. Вода в кранах кончилась сразу после праздничного ужина. Детский дом отмечал свой 17-й день рождения. На всякий случай здесь всегда есть водный запас на 12 часов. Но того, что обратный отчет начнется с этой бутылки, никто из 35 детей не ожидал. Я здесь работаю с мая 2006 года. И вот такая ситуация впервые. Я считаю, что это, ну, это буквально диверсия, можно так сказать, на социальном объекте. Это и умыться, это и стирка, это и вот, допустим, у нас вчера двое детей были в изоляторе, потому что ну, подозрение было, да, на инфекционное заболевание, вирусное, вернее, заболевание, да, у одной на ангину. Вот им нужно чаще пользоваться водой. У них свой, извините, отдельный туалет. От работы водонапорной башни зависит не только детский дом, но и 240 жителей крестовоздвиженки. Объект вместе со скважиной еще в 90-е годы передали сельсовету. Но уже несколько лет свои права на башню заявляет местный предприниматель. Он считает ее своей. И вечером в понедельник почему-то выставил здесь охрану и перекрыл насосы. В селе пришлось объявлять режим ЧС. Идет на улице метель. Вечер, ночь, ничего приехать. Как эти трусы, подошел, отключил, уехал. Был он там, не был, я так и не могу знать. Но поставил свою охрану. Что охранять? Наши насосы там наши насосы стоят. Недавно у нас поломался насос, мы туда поставили и качаем воду. Прокуратура Константиновского района режим ЧС подтвердила, на башню глава сельсовета Мария Филиппова заходила вместе с полицией. А недавно индивидуальный предприниматель предложил сельсовету взять эту водонапорную башню в аренду за 150 тысяч в месяц. То есть за год за воду набежал бы 1 миллион 800 тысяч рублей. В результате каждый житель села Крестовоздвиженка, в чьи дома подается вода с этой водонапорной башни, Платил бы в месяц семьсот шестьдесят два рубля с человека. Мы связались с индивидуальным предпринимателем Виталием Бондаревым и попросили объяснить, почему он предложил сельсовету арендовать башню, которая у села находится в собственности. Говорят, в Москве курда я. Если вы хотите в чем-то разбираться, то вам нужно так сказать очень ну, месяц несколько разбираться в этом деле, потому что. Вот. А так вот по телефону я вообще не разговариваю ни с кем на такие темы. Тем более с каким-то корреспондентом, которого я не вижу в лицо. Может, просто досыльный какой-то агент Марии Франковны. Виталий Бондарев пообещал встретиться с нами лично и назначил на пятницу. Пока вода в крестовоздвиженке есть. И в детском доме надеется, что эта бутыль с водой больше не будет на вес золота. Елена Тимошенко, Иван Сюмак, Новости дня, информационное агентство Портамур.